За неделю о гости курорта более 300 раз нарушили закон и порядок. 95% права нарушений преступлений раскрыто, тяжких преступлений нет. Четыре преступника пришли в участок с повинной. На дорогах 614 нарушений. В 111 случаях нарушали пешеходы. 84 водителя превысили скорость нетрезвыми за руль сели 16. 13 автомобилей и мотоцикл сотрудники ДПС отправили на штрафстоянку. Праздники в Анапе и районе прошли спокойно. Милиция Человек. Видно было, что и есть, присутствует. И очень доброжелательно, но в то же время требовательно относились к тем, кто немножко отклонялся от норм поведения. Поэтому, ребята, просто спасибо сказать, это не население. Второй вопрос планерного совещания – подготовка к отопительному сезону. Отопительные системы и котельная города на 99% готовы. В этом году увеличили финансирование средств местного и краевого бюджета и выделили более 50 миллионов из федерального. Сумма на подготовку к осенне-зимнему отопительному сезону на 66 миллионов больше, чем в прошлом году. Предприятие «Анапа Гургас» освоило более 17 миллионов рублей, а «Анапа Водоканал» – 26 миллионов. Специалисты предприятия заменили более 20 километров водопровода и 7 километров канализационных труб. На 100% готовы к сезону предприятия коммунальщик обслуживающие 262 многоквартирных дома. Теплоэнерго и тепловик отчитались к отопительному сезону готовы. В рабочем состоянии все котельные города. Три резервные емкости на 210 тонн готовы обеспечить город на 5 дней топливом. Это запас. В поселке Суко новый отопительный сезон пройдет по новому. С министром обороны Значит, мы договорились о том, что мы забираем полностью котельные в муниципальную собственность безвозмездно. И ведем сейчас все работы самостоятельно. Почему? Потому что времени осталось крайне мало. Они со своей неразворотливостью все равно не успеют. До 10 октября к отопительному сезону должно подготовиться предприятие НЭСК «Электросети» по плану произвести спил веток на 30 улицах. Для то ли район электросети вовремя не обрезали деревья, то ли частный человек не своевременно обрезал и никто его не понудил. Поэтому примите все меры. Будут очень строгий спрос, коллеги, если я увижу, что обрывы происходят из-за спросят из населения. Неплательщиков Татьяна Евсикова предупреждает, если будут задолженности по оплате коммунальных услуг, решением суда жилье будут изымать из собственности. Другое дело одинокие пенсионеры. Если пенсия не позволяет покрыть коммунальные платежи, специалисты всех ведомств должны будут оказать адресную социальную помощь нуждающимся старикам.